Начали. Да. Привет. Мы сегодня снимаем видео-вопрос. Вызов. Как бы что-то типа этого. Вот тут есть такие листочки, в которых написано Азалия. Это написал. Я Аделина. И вопросы. Все, начали. Давай, первый вопрос. Кто вас умнее, Аделина или Азалия? Аделина, и тут тоже Аделина. Кто вас спортсменнее, Аделина или Азалия? Подожди, стоп. На, возьми. Тихо. Следующий вопрос. Следующий. Кто любит сериал «Молодежка»? Не я, точно. Кто любит сериал «Корабль»? Не видно ничего. Азалия. И тут тоже Азалия. Кто богаче? Иди дальше. Не знаю, Азалия, наверное. Подвиньте, там вот близко. Давай. Азалия. Тут Азалия, тут тоже Азалия. Вот тут. Кто чаще всего сидит в интернете? Аделина, точно. Я каждую свободную секунду сижу. Кто ленивее? Азалия. Чей телефон больше? Аделина, и тут тоже Аделина. Кто чаще смотрит YouTube? Тут Аделина, а тут Азалия. Ну вот, все, теперь мы можем закончить видео. И всем пока. Ставьте лайк, подписывайтесь на наш канал и пишите в комментариях. Всем пока. Пока.